заповедник участвует в всероссийской акции «10 тысяч шагов к жизни». Это не случайно, поскольку усадьба к этому ушла. И в усадьбе есть в музее разработанная экскурсия, называется «Тропа здоровья» в Муромцево. Поэтому мы сегодня здесь. Здесь свежий воздух, архитектурные памятники. Можно это время, когда проводим здесь в усадьбе, посвятить и здоровью своему, и увлечениям. И спасибо большое Центру общественного здоровья и медицинской профилактики Владимирской области за то, что эта акция проходит здесь в Муромцево. Здесь много людей, увлекающихся скандинавской ходьбой, и поэтому сегодня тропа здоровья со скандинавскими палочками для людей пожилого возраста, но очень активных, которые стремятся к активному долголетию. То государственное бюджетное учреждение здравоохранения особого типа Владимирской области, областной центр общественного здоровья и медицинской профилактики – это учреждение, которое именно предназначено для того, чтобы формировать у населения, так сказать, культуру здорового образа жизни. Наш, так сказать, метод работы групповой и популяционный. И поэтому вот такие акции, вот такие, так сказать, мероприятия, которые собирают много людей, которые потом можно транслировать через средства массовой информации в качестве социальной рекламы. Они обязательно должны стать частью нашей жизни, и люди, так сказать, должны не сидеть как бы дома, да, а однозначно заниматься активным отдыхом. Однозначно, значит, сейчас еще после перенесенного ковида для аудитории 60+, это очень полезное дело в качестве реабилитации, потому что ковид – это, в общем, коварное заболевание, для того, чтобы нам никого не потерять. Кроме того, что касается этой акции, то она проходит ежегодно. И наше учреждение, оно создано в марте прошлого года, мы первый раз участвуем в такой акции в качестве, так скажем, одного из организаторов. Да? А вообще, значит, такие акции мы будем проводить всегда. И, наверное, мы будем выбирать каждый год разные муниципальные образования, потому что у нас интересная область. И в каждом муниципалитете есть какие-то интересные, так скажем, объекты, да, которые стоит посетить, которые, так сказать, подходят именно для активного отдыха и для оздоровления наших граждан. Что касается молодежи, то мы что-нибудь придумаем летом, летние каникулы, для того, чтобы, так сказать, занимать детей, для того, чтобы показывать им, как бы, так сказать, вот такие интересные уголки нашей области, чтобы они воспитывались, так сказать, патриотами своей малой родины, и чтобы они знали, куда, так сказать, нужно ехать, и не обязательно, значит, как бы впадать в уныние от того, что у нас сейчас санкции, от того, что Россия как-то находится в изоляции. Господа, у нас страна очень большая, путешествуйте по своей стране и в первую очередь начинайте со своего любимого, так сказать, родного края. У нас очень красивая область, не зря она является центром России и входит в золотое кольцо туристического, как бы вот такого очень известного российского маршрута. Заместитель Владимирского регионального отделения Общероссийской общественной организации «Лига здоровья нации» Мазунин Владимир Евгеньевич.
Организаторы меня пригласили поучаствовать в этом мероприятии, и я этому очень рад. Почему? Есть два золотых ключа здоровья – это двигательная активность и рациональное питание. Вместе с тем есть разные формы двигательной активности. Это и плавание, это и бег, и велосипед, и лыжи. Но самым естественным, самым доступным и, что самое главное, самым эффективным является обычная, привычная нам ходьба. И если эту ходьбу добавить некоторыми рекомендациями, которые разработали наш коллектив Лиги здоровья нации, то в этом случае удается запустить больше, чем 90% мышц в теле. А именно мышцы являются двигателями крови. В 60 раз больше качая кровь, чем сердце. Поэтому двигательная активность, переоценить ее важность невозможно. И Лига здоровья нации уже запустила давно эту акцию 10 тысяч шагов. Тоже не случайная цифра, потому что давно установленный факт. Если человек меньше 5000 шагов делает в день, у него развивается гиподинамия. Это застой. А застой является причиной многих заболеваний. Поэтому двигательная активность – это прекрасная форма профилактики большинства возрастных заболеваний, и мы всегда готовы сопровождать это какими-то просветительскими информацией, подсказками и обучением, что мы и делаем уже давно на постоянной основе с 2009 года.